Ты суперзвезда, Слюк! А теперь прошу меня извинить, пойду полежу. Зайка, мы же договорились. Сложно держать тебя в лапах, когда ты пахнешь арахисом. Вы бы себя видели. Ленивые, избалованные обжоры. Не кипяти, Синди, а то еще от злости взорвешься. О нет, арахисовое масло пропало! Что же нам теперь делать, Слюк? Я найду новое место, в 100 раз лучше прежнего. Красота-то какая! Просто идеально. От парка свободы городу одни убытки. Но я знаю, как все исправить. Парк развлечений! Они его уничтожат. Это толстяк с лопаточкой, что он может сделать? О, я понял. Лопаточка была условным сигналом. Наша задача — спасти парк. Я разберусь. Посмотрим, что ты скажешь на это. Я жив. Еще жив. Мой чудный план не сработал. Они в тебя верят, Злюк. Ты сможешь, ты супергерой. Нет, не в этот раз. Чтобы их остановить, нужно действовать сообща. Мы с тобой, Слюк! Покажем им, ребята! Вперед, быстрее! Катись! Я сказала, катись! Что ты творишь? Катись! Я не умею. У меня нет профильного образования. Что тебе такое? А, что скажешь? Меня оскорбляет само существование этой игры. На нас напали животные. Паршивые грызуны. За ними, парни! Ну, как репетировали? Я проспал репетицию. Это нарушение правил безопасности. Вау. Пардон?